Существуют правила, которые передаются из поколения в поколение не как суеверия, а как инструкции выживания. В глухих деревнях русского севера одно из таких правил звучит просто и жестко. Если температура упала ниже -40, и ты услышал стук под полом своей избы, ни в коем случае не открывай дверь. Не смотри в окно, не отзывайся на голоса, просто жди рассвета. Что может быть страшнее лютого мороза, способного убить человека за считанные минуты? Что заставляет старожилов, проживших в тайге по 70 и 80 лет, бледнеть при одном упоминании этого правила? И главное, откуда взялась эта традиция, если официальная наука утверждает, что в условиях экстремального холода никакая жизнь невозможна? Эта история началась с одного случая, который произошел зимой 2017 года в деревне Верхние Палицы Архангельской области. Случая, который заставил меня погрузиться в архивы, опросить десятки свидетелей и обнаружить пугающую закономерность между древними поверьями народа Коми и современными необъяснимыми событиями. Что, если наши предки знали о чем-то, что современная наука до сих пор не может объяснить? Что, если в самые морозные ночи, когда температура опускается до критических отметок, из-под земли выходит нечто, что не должно существовать по всем законам биологии? Досмотрите эту историю до конца, чтобы узнать, почему жители таежных деревень до сих пор соблюдают древний запрет, и что происходит с теми, кто решается его нарушить. То, что вы услышите, заставит вас по-новому взглянуть на грань между научным знанием и народной мудростью. Алексей Громов, 34-летний охотовед из Архангельска, приехал в Верхние Палицы по рабочим делам. Требовалось провести учет популяции лосей в окрестных лесах. Деревня встретила его почти вымершей. Из 23 домов жилыми оставались только 7. Местная жительница Анна Петровна Ковалева, 72 лет, согласилась сдать ему комнату в своей избе. Это была типичная северная изба, добротная, срубленная еще в 50-х годах прошлого века, с русской печью и двойными рамами на окнах. Алексей устроился в небольшой комнате на 2-м этаже, где раньше жил сын хозяйки, давно уехавший в город. Первые 3 дня прошли спокойно. Алексей выезжал в лес на снегоходе, проводил наблюдения, возвращался к вечеру. Анна Петровна кормила его щами и топила печь, но была немногословна. Только один раз, когда Алексей собирался выйти вечером на крыльцо, покурить, она резко сказала: «Не надо, мороз крепчает, сиди в избе». Алексей посмотрел на термометр за окном, -38. Холодно, но для этих мест не критично. Он все же вышел, выкурил сигарету за 3 минуты и вернулся, чувствуя, как мороз обжигает легкие даже через шарф. Той ночью температура упала до -42 градусов. Алексей проснулся около 3 часов ночи от странного звука. Сначала он подумал, что это скрипит остывающая печь или оседает древесина сруба. Обычное дело для старых домов. Но звук повторился. Это был отчетливый стук. Не постукивание, а именно стук, ритмичный и настойчивый, идущий откуда-то снизу. Тук, тук, тук. 3 удара, пауза, снова 3 удара. Алексей приподнялся на кровати, прислушиваясь. В избе стояла абсолютная тишина, нарушаемая только потрескиванием углей в печи и этим странным стуком. Он встал, накинул свитер и спустился вниз. Стук становился отчетливее. Он шел из-под пола, из-под пола. «Анна Петровна?» — тихо позвал Алексей, но ответа не последовало. Он подошел к двери в комнату хозяйки и увидел полоску света под дверью. Она не спала. Алексей уже хотел постучать, когда услышал, как Анна Петровна что-то шепчет. Слова были неразборчивы, но интонация молитвенная, испуганная. Стук продолжался. Тук, тук, тук. 3 удара, пауза, 3 удара, механически точный ритм.
Алексей прошел на кухню, где находился лаз в подпол, квадратная крышка в полу, закрытая тяжелой доской. Стук шел оттуда. Он присел на корточки, положил ладонь на доски пола. Вибрация ощущалась явственно. Что-то или кто-то стучало прямо под ним. Первая мысль — животное. Может быть, собака забралась под дом в поисках тепла. Или лиса. Но стук был слишком ритмичным, слишком осмысленным. Алексей потянулся к крышке подпола, но в этот момент за спиной раздался резкий голос. «Не смей!» Он обернулся. В дверях стояла Анна Петровна в ночной рубахе, с платком на голове, с иконой в руках. Ее лицо было белым, глаза широко раскрыты. «Не открывать», — повторила она тише, но не менее жестко. «И дверь на улицу не открывай, ни в коем случае». «Там кто-то есть», — сказал Алексей. «Под полом. Может, животное...» «Не животное», — отрезала старуха. «Возвращайся в комнату, ложись. Не слушай, не смотри в окно. Утром все пройдет». «Но...» «Делай, что говорю», — почти закричала она, и Алексей, впервые за эти дни, увидел в ее глазах неподдельный ужас. Стук прекратился так же внезапно, как начался. В наступившей тишине Анна Петровна перекрестилась, поцеловала икону и медленно прошла обратно в свою комнату, не сводя глаз с крышки подпола. Алексей остался стоять на кухне, чувствуя, как по спине ползут мурашки. Мороз за окном крепчал, термометр показывал -44, а в избе вдруг стало холодно, несмотря на натопленную печь. Он вернулся в свою комнату, но заснуть не мог. Через полчаса стук возобновился. На этот раз он шел не только из-под пола, но и от стен. Как будто кто-то медленно обходил избу по периметру, стуча костяшками пальцев по бревнам сруба. Стук продолжался. Методичный, настойчивый. Теперь он шел вдоль северной стены, той самой, что выходила к лесу. Алексей стоял посреди сени, чувствуя, как холод просачивается даже сквозь двойные рамы. Термометр за окном показывал -44. «Это животное», — повторил он, но голос прозвучал неуверенно. «Лось или медведь? Они иногда подходят к домам в сильные морозы». Анна Петровна не ответила. Она стояла в дверях своей комнаты, держа в руках икону. Губы ее шевелились беззвучно. В тусклом свете керосиновой лампы лицо старухи казалось восковым. Стук переместился к восточной стене. 3 удара. Пауза. 3 удара. Словно кто-то простукивал сруб, проверяя каждое бревно. Алексей прислушался. Звук был слишком ритмичным для животного, слишком целенаправленным. «Что это?» — спросил он тихо. «Что вы знаете?» Старуха подняла глаза. В них читался не просто страх, древний ужас, передававшийся из поколения в поколение. «Ходок», — выдохнула она. «Когда мороз за 40 переваливает, они приходят. И из леса, и из-под земли. Не знаю откуда, но приходят». «Кто приходит?» «Те, кто замерз. Давно. Или недавно. Неважно. Холод их держит. Не дает уйти. И они ищут тепло». Алексей почувствовал, как мурашки побежали по спине. Он вырос в Архангельске, учился в университете, защитил диссертацию по экологии. Привык к фактам, цифрам, логическим объяснениям. Но сейчас, в этой избе, окруженной мертвой тайгой и морозом, способным убить за минуты, рациональное мышление давало сбой. Стук достиг южной стены. Теперь он был ближе к входной двери. Алексей невольно отступил на шаг. 2003 года, заговорила Анна Петровна, не отрывая взгляда от иконы. Такой же мороз был. -46. Петр Семенович, сосед мой, не поверил. Услышал стук, а потом голос. Голос жены его покойной. Она 5 лет как умерла, но он голос узнал.
звала его, просила открыть. И что? Открыл. Нашли его утром. Сидел на крыльце, спиной к двери. Замерзший, глаза открыты, а на лице улыбка, словно встретил кого-то, кого-то близкого. Стук прекратился. Тишина обрушилась так внезапно, что Алексей вздрогнул. Он прислушался, задержав дыхание. Ничего. Только потрескивание дров в печи, дотекание старых ходиков на стене. «Закончилось?» — спросил он. Анна Петровна покачала головой. «Нет, теперь самое страшное начнется. Теперь он будет звать». Алексей хотел возразить, но в этот момент раздался новый звук. Не стук, скрип. Тихий, протяжный, словно кто-то медленно поднимался по ступеням крыльца. Старуха схватила его за рукав. «Не смотри в окно», — прошептала она. «Что бы ни случилось, не смотри». Скрип прекратился. Алексей понял, что неизвестный достиг верхней ступени. Теперь между ним и дверью было всего несколько сантиметров дерева. Тяжелая дверь, обитая вайлоком. Надежная, но казалось, что она может распахнуться в любой момент. Тишина длилась минуту, 2, 3. Алексей чувствовал, как колотится сердце. Ладони вспотели, несмотря на холод. А потом раздался голос. «Алёша!» Он замер. Голос был женским. Знакомым, невозможно знакомым. «Алёша, открой, холодно!» Это был голос его матери, той самой, что умерла 7 лет назад от рака. Той, чей голос он слышал в последний раз в больничной палате, когда она просила принести воды. «Не слушай!» — Анна Петровна вцепилась в его руку. «Это не она, не твоя мать. Это оно. Ходок. Он берет голоса из твоей головы, из памяти. Алёша, пожалуйста, я замерзла. Открой дверь». Голос был точной копией. Интонации, тембр, даже легкая хрипотца, появившаяся у матери после химиотерапии. Алексей сделал шаг к двери. «Стой!» — Анна Петровна встала между ним и выходом. «Ты откроешь, и мы оба умрем. Не сразу. Сначала оно войдет. Притворится. Будет говорить ее голосом, смотреть ее глазами. А потом, когда ты поверишь, когда расслабишься, заберет тепло, высосет жизнь». «Алёша, почему ты не открываешь? Я же твоя мама. Неужели ты не узнаешь меня?» В голосе появилась обида. Та самая, что мать использовала, когда он забывал позвонить или приехать на выходные. «Это невозможно», — прохрипел Алексей. «Она умерла. Я сам ее хоронил». «Поэтому и невозможно». Анна Петровна не отпускала его руку. «Это не она. Запомни, мертвые не возвращаются. Никогда. А то, что стоит за дверью, никогда не было живым». Голос за дверью изменился. Стал тише, жалобнее. «Мне больно, Алёша, так холодно, пожалуйста». Алексей зажмурился. Пальцы сами потянулись к засову. Удар был неожиданным и сильным. Анна Петровна ударила его по щеке открытой ладонью. Звонко, резко. «Очнись!» — прошипела она. «Смотри на меня, только на меня». Он открыл глаза. Старуха стояла перед ним, держа икону между ними и дверью. «Повторяй за мной», — приказала она, слово в слово. И начала молитву. Алексей не был верующим, не помнил, когда последний раз был в церкви. Но сейчас, в этой избе, с голосом мертвой матери за дверью, он повторял слова, которые диктовала старуха. Голос снаружи становился громче, настойчивее. Теперь он уже не просил, требовал. «Открой, я твоя мать, как ты смеешь?» Потом начал плакать, рыдать, умолять. «Не бросай меня, не оставляй в холоде. Алёша?»
Алексей продолжал молитву, хотя слезы текли по его лицам. Анна Петровна держала его за плечи, не давая повернуться к двери. Плач сменился криком, нечеловеческим, полным ярости и голода. «Ты пожалеешь, я приду снова каждую ночь, пока не откроешь». А потом тишина. Алексей обмяк. Ноги подкосились, и он опустился на лавку. Анна Петровна перекрестилась и поставила икону на божницу. «Ушел», — сказала она. «До следующего раза». Следующего?» Мороз не спадет до утра. Вернется. Через час, может, через два. Будет звать другим голосом или стучать снова. Так до рассвета. Алексей посмотрел на ходики. 3:30. До рассвета еще 4 часа, минимум. «Почему рассвет?» — спросил он. «Что меняется с рассветом?» Старуха налила из чайника в 2 кружки. Кипяток. Дала одну Алексею. «Не знаю», — призналась она. «Бабка моя говорила, свет их гонит. Не солнечный свет, его зимой почти нет, а сам рассвет — граница между ночью и днем. Они могут ходить только в полной темноте, в самое мертвое время». Алексей обхватил кружку обеими руками. Тепло обжигало пальцы, но он не разжимал их. «Вы сказали, из-под земли», — произнес он. «Что вы имели в виду?» Анна Петровна села напротив. «Деревня наша старая, 300 лет будет, а до нее тут стойбище коми было. Еще раньше, не знаю кто. Земля намоленная и проклятая тоже. Сколько людей в этих лесах сгинуло, не счесть. Охотники, беглые, раскулаченные. В 37 году целую семью в тайгу выслали. Зимой нашли их весной, всех 7. Замерзли в первую же ночь». Она отпила из кружки. «Говорят, земля их не принимает. Тех, кто замерз. Они между мирами застревают. Ни живые, ни мертвые. И когда мороз особенно сильный, граница истончается. Они могут пройти, почти пройти, но им нужна дверь. Нужно, чтобы живой открыл. Пригласил». Алексей молчал. В голове роились мысли. Галлюцинации, массовый психоз, но голос был настолько реальным, настолько точным. «Как вы узнали?» — спросил он. «Про правила. Кто вам сказал?» «Бабка, ей, ее бабка и так далее. Сколько поколений, не знаю. Это знание старше деревни, старше церкви, может, старше самого христианства на этой земле». Где-то вдали завыл ветер, протяжно, тоскливо. Алексей вздрогнул. «Это просто ветер», — успокоила Анна Петровна. «Настоящий. Ходок не шумит, он тихий, подкрадывается». Они сидели в молчании, потягивая горячий чай. Ходики отсчитывали минуты. За окном царила непроглядная тьма и смертельный холод. А Алексей думал о том, что завтра, когда взойдет солнце, он начнет искать. Искать документы, свидетельства, записи. Должно быть объяснение. Научное, рациональное. Но глубоко внутри, в том месте, где живет первобытный страх, он уже знал. Некоторые вещи не имеют объяснения. Некоторые правила существуют не потому, что их кто-то придумал, а потому, что те, кто их не соблюдал, не дожили до рассвета, чтобы рассказать почему. Рассвет пришел не сразу. Сначала едва заметное посерение тьмы за окном, потом долгое, мучительное ожидание, когда небо медленно меняло цвет с черного на свинцовый. Серость эта была какой-то нездоровой, мертвой, словно само небо замерзло и покрылось ледяной коркой. Алексей сидел за столом, не в силах оторвать взгляд от двери. Массивная деревянная дверь, обитая войлоком, казалась теперь хрупкой преградой между ним и тем, что стояло снаружи в морозной тьме. Анна Петровна так и не отошла от печи, продолжая шепотом читать молитвы. Ее губы шевелились непрерывно, монотонно, и в этом движении было что-то гипнотическое,
успокаивающее. Языки пламени за чугунной дверцей плясали, отбрасывая на стены избы дрожащие тени, которые казались живыми существами, копошащимися в углах. Стук прекратился около 5 утра. Голос матери замолк последним, растворился в предрассветной тишине, словно его и не было. Тишина после многочасового кошмара звучала оглушительно. Алексей различал теперь каждый звук: потрескивание дров в печи, собственное дыхание, тиканье старинных ходяков на стене. Даже мороз за окном, казалось, издавал звук. Высокий тонкий звон, как будто вся деревня была заключена в гигантский хрустальный бокал. «Ушел», — сказала старуха, когда за окном стало достаточно светло, чтобы различить контуры сарая. «До следующего раза». Ее голос прозвучал устало, но в нем не было страха, только привычная обреченность человека, пережившего это слишком много раз. Она, наконец, отошла от печи, опираясь на спинку стула, и Алексей заметил, как сильно она постарела за эту ночь. Морщины на ее лице стали глубже, спина согнулась еще больше. Алексей не ответил. Руки все еще дрожали, хотя в избе было тепло. Печь натопили так, что воздух стал почти удушливым, но холод, поселившийся в его костях, казалось, не собирался отступать. Он смотрел на дверь, пытаясь убедить себя, что все произошедшее — галлюцинация, вызванная усталостью и непривычным климатом. Может быть, это был какой-то психоз, вызванный резкой сменой обстановки, стрессом от похорон матери, бессонницей, но голос матери звучал в ушах с пугающей отчетливостью. Каждая интонация, каждый изгиб фразы — все было безупречно точным. Это был именно ее голос, тот самый, который он помнил с детства, когда она будила его в школу или звала обедать. Невозможно было спутать его с чем-то другим. «Хочешь?» Алексей встал. Ноги налились свинцовой тяжестью. Каждое движение давалось с трудом, словно он не спал несколько суток подряд. Подошел к окну, вытер рукавом запотевшее стекло. Влага мгновенно замерзла на ткани свитера, превратившись в тонкую ледяную корку. За двойной рамой, покрытой изморозью, белел двор. Снег лежал ровным слоем, нетронутый, искрящийся в сером предрассветном свете. Никаких следов, никаких отметин. Ничего, что указывало бы на присутствие чего-то или кого-то во дворе этой ночью. Она подошла к столу, начала доставать из печи чугунок с кашей. Движения ее были привычными, автоматическими. Обычное утро после необычной ночи. Эта обыденность пугала Алексея больше, чем все остальное. Для Анны Петровны то, что произошло, было частью жизни, таким же естественным явлением, как смена времен года или приход весны. «Куда именно?» — Алексей услышал собственный голос, как будто со стороны. «В подпол?» «Глубже. Там, где вечная мерзлота, где тела не гниют и не принимаются землей». Анна Петровна налила кипяток в 2 стакана, добавила в каждый по ложке меда. Мед был темный, почти коричневый, пахнущий разнотравьем и летом. «Пей, согреешься». Алексей взял стакан обеими руками, пытаясь унять дрожь. Пар обжигал лицо, но руки все равно не отогревались. Холод засел где-то внутри, в груди, под ребрами, как будто он вдохнул морозный воздух, и тот застыл там, превратившись в ледяной ком. Он сделал глоток. Сладкий горячий чай обжег горло, но принес облегчение. «Расскажи мне про Петра Семеновича», — попросил он. «Того, кто замерз в 2003-м». Старуха долго молчала, глядя в окно. За стеклом небо продолжало светлеть, приобретая оттенок грязного жемчуга. Солнца не было видно, его скрывала плотная пелена морозной дымки, висевшей над деревней. Петр был упрямый, наконец начала она. Не верил в приметы, говорил. Все это бабьи сказки, пережиток темного прошлого. Он из города вернулся, в Ленинграде 20 лет прожил. Инженером работал на заводе.
Умный был, образованный, книги читал, в театр ходил. А потом жена умерла от рака, дети разъехались по своим семьям, и он вернулся в деревню. Дом родительский восстанавливал, хотел тут остаток жизни провести, на покое. Она сделала глоток из стакана, поморщилась, чай был слишком горячим. В ту зиму морозы стояли лютые, под 50 доходило. Такого давно не было. Старики говорили, что это плохой знак, что земля трескается от холода, что ходоки будут приходить часто. И ходоки действительно приходили каждую ночь. Петр смеялся над нами, говорил, физику учить надо, а не в суеверие верить. Объяснял, что это ветер создает звуки, что голоса — это акустический эффект, что всему есть научное объяснение. А потом услышал голос жены. Она звала его, просила открыть, говорила, что замерзает на крыльце, что приехала к нему из города. Анна Петровна замолчала, и в ее глазах мелькнуло что-то похожее на жалость. И он открыл? Открыл, несмотря на все предупреждения. Я сама прибегала к нему вечером, просила не открывать дверь, что бы ни случилось. Он кивал, соглашался, но я видела в его глазах, он не верил. Думал, что я старая сумасшедшая. Наутро нашли его во дворе. Лежал в снегу, в одной рубашке, босой. Лицо спокойное, улыбался даже. Будто умер счастливым. Анна Петровна перекрестилась медленно, привычным жестом. Говорят, кто впускает ходока, сам становится им. Выходит в мороз и идет навстречу холоду, будто зовет его что-то, манит. Обещает встречу с теми, кого потерял. А потом замерзает и остается там, под землей, в мерзлоте. И тоже начинает ходить по ночам, когда мороз крепчает. Начинает искать живых, звать их голосами близких. Алексей поставил стакан на стол. Рука дрогнула, чай расплескался, оставив мокрое пятно на клеенке, выцветший цветочек. Значит, их становится все больше с каждым годом? Да, с каждым годом, с каждой жертвой. Раньше старики говорили, ходоки приходили раз в несколько зим, когда морозы были особенно сильными. Теперь каждый год, как только температура падает ниже 40. Потому что людей, замерзших в этих краях за столетия, тысячи. Геологи, что искали здесь руду и нефть, заключенные из лагерей, что строили дороги и валили лес, охотники, что заблудились в пургу, путники, что не добрались до деревни. Все они там, в вечной мерзлоте. Земля их не принимает, не переваривает. Они лежат в ледяных пластах, сохранившиеся, как в морозильнике. И все хотят вернуться. Все хотят тепла, жизни. За окном становилось все светлее. Алексей различил уже отдельные ветки на березе у забора, покрытые толстым слоем инея, похожие на коралловые ветви. Термометр за окном показывал минус 44. Красная полоска спирта замерла почти у самого дна. Мороз не отступал, не собирался отступать. «Почему рассвет их прогоняет?» — просил он, пытаясь найти хоть какую-то логику в происходящем. «Если не солнце, то что? Почему именно на рассвете?» Анна Петровна встала, подошла к иконе в углу. В красном углу, под образами, в потемневших окладах, горела лампадка. Она достала из-за оклада Богородицы сложенный пожелтевший листок. Бумага была старой, ломкой, края ее крошились, исписанной выцветшими чернилами, местами почти нечитаемыми. «Это записал мой дед», — сказала она, бережно разворачивая листок. Ему рассказывал его дед, а тому — шаман из народа Коми, последний настоящий шаман в этих краях. Здесь написано, что ходоки — это не мертвые и не живые, они — застрявшие. Между мирами, между жизнью и смертью. Мороз открывает границу, делает ее тонкой, проницаемой, а рассвет закрывает обратно. Не свет прогоняет их, а само время, переход от ночи к дню, граница между тьмой и светом, момент, когда один мир сменяет другой.
Алексей взял листок осторожно, боясь повредить хрупкую бумагу. Почерк был старинный, витиеватый, буквы дореволюционные, с твердыми знаками на концах слов. Текст начинался без преамбулы, сразу по делу. Когда мороз крепчает до предела, земля трескается. Трещины идут глубоко, до самой вечной мерзлоты. Оттуда выходят те, кто не нашел покоя, кто умер в холоде, в страхе, в одиночестве. Они ищут тепло живых, чтобы согреться, чтобы вспомнить, что такое жизнь. Но тепло живого человека для них как огонь для мотылька. Они не могут остановиться, высасывают жизнь до конца, до последней капли тепла, пока человек не замерзнет. А потом забирают его с собой, под землю, в ледяные пласты. Единственная защита — не впускать их, не открывать дверь ни под каким предлогом, не смотреть в окно долго, не отвечать на голоса, какими бы родными они ни казались. Ждать рассвета. Граница закроется сама, когда придет утро. «Сколько раз ты это переживала?» — спросил Алексей, возвращая листок дрожащими руками. «Каждую зиму. Иногда по нескольку раз за сезон, когда морозы долгие». Старуха спрятала бумагу обратно за оклад, поправила лампадку. Первый раз, в 47 году, мне было 12 лет. Тогда пришел голос отца. Он погиб на фронте под Сталинградом, но я не знала еще. Похоронка пришла только весной, когда почта наладилась. А он звал меня той ночью, просил открыть. Говорил, что вернулся с войны, что ранен, что замерзает. Я рвалась к двери, кричала, плакала. Мать держала меня всю ночь, не давала подойти к двери. Держала изо всех сил, хотя сама тоже плакала. Она замолчала, глядя в окно, и Алексей увидел, как по ее щеке скатилась слеза. Наутро я выбежала во двор, как только мать отпустила. Искала следы. Хотела доказать, что отец правда приходил, что он жив, что все это ошибка. Но следов не было, только снег, нетронутый, искрящийся на солнце. И мороз. -48 было тогда. Я стояла босая в снегу и кричала, звала отца. Мать еле затащила меня обратно в дом. Алексей подошел к печи, протянул руки к теплу. Дрова потрескивали весело, жар обжигал ладони, но внутренний холод не отступал. Он чувствовал его в груди, тяжелый и неподвижный, как кусок льда. Ты сказала, что он вернется. Каждую морозную ночь. Да, теперь, когда он нашел тебя, узнал твою память, твою боль, он будет приходить. Пока ты здесь. Или пока мороз не отступит. Ходоки цепляются за тех, кто их слышал, кто откликнулся, хотя бы мысленно. Ты думал о матери, когда слышал ее голос, вспоминал ее? Да, признался Алексей. Я почти поверил, почти открыл дверь. Вот поэтому он и вернется. Ты дал ему зацепку, показал, что можешь поддаться. «Сколько еще продержится такая температура?» — спросил он, чувствуя, как паника подступает к горлу. Анна Петровна посмотрела на термометр, потом на небо, прищурившись, словно читая какие-то знаки, недоступные городскому жителю. Дня 3, может, 4. Синоптики по радио обещали потепление к концу недели. Антициклон должен сдвинуться. Но это не точно. В 2011-м морозы стояли 3 недели подряд без перерыва. Тогда многие уехали из деревни. Не выдержали. Особенно те, кто недавно потерял близких. Для них ходоки особенно убедительны. Алексей достал телефон из кармана. Связи по-прежнему не было. Ни одной полоски сигнала. Экран показывал 7 часов 23 минуты, 23 января 2017 года. До вечера целый день. До следующей ночи еще дольше. Перспектива провести еще одну такую ночь казалась невыносимой. «Я не могу здесь оставаться, да?» — сказал он, и голос его прозвучал отчаянно. «Мне нужно вернуться в Архангельск. Сегодня же». Дорога занесена снегом по самые столбы.
Автобус не ходит в такой мороз, водители отказываются выезжать. Ближайшая трасса — 40 километров через лес. Пешком не дойдешь. Замерзнешь по дороге, даже в самой теплой одежде. Тогда я схожу к соседям. Может, у кого-то есть рация, спутниковый телефон. Можно вызвать помощь, вертолет. Можешь попробовать. Но до полудня из избы не выходи. Дай солнцу прогреть воздух, пусть поднимется повыше. А то ходок может задержаться в тени, в холодных местах. Они цепляются за тех, кто их слышал. Особенно если человек испугался, страх как приглашение для них, как маяк во тьме. Алексей кивнул, сел за стол, положил голову на руки. Глаза слипались от усталости, тело требовало отдыха, но заснуть он не мог. Каждый раз, закрывая веки, он слышал голос матери. «Алёшенька, открой, мне холодно». Интонация была такой живой, такой настоящей. Он вспоминал ее лицо, ее руки, то, как она пахла. Духами «Красная Москва» и лавандовым мылом. Воспоминания были болезненно яркими. Анна Петровна накрыла его старым тулупом, тяжелым, пахнущим овчиной, дымом и чем-то еще, стариной, прожитыми годами. «Отдохни, я разбужу к обеду, сварю супу, тебе нужны силы». Но сон не шел. Алексей лежал, глядя в закопченный потолок с потемневшими балками, слушая, как потрескивают дрова в печи и как скрипит на ветру старый сруб. Каждый звук казался подозрительным, зловещим. Где-то далеко, в лесу, каркнула ворона. Звук был резким, неестественно громким, в морозной тишине, разносился над деревней эхом. А потом, совсем тихо, едва различимо, из-под пола донесся знакомый звук. Тука. Пауза. Долгая, мучительная. Тук. Пауза. Тук. Алексей замер, не дыша. Сердце бешено колотилось в груди. Анна Петровна тоже услышала. Она замерла у печи, половник застыл в ее руке. Повернулась к иконе, перекрестилась широким, размашистым крестом. «Он не ушел», — прошептала она, и в голосе ее впервые за эту ночь прозвучал настоящий страх. Остался, спрятался в подполе, ждет темноты, ждет следующей ночи. Стук повторился. Тук, тук, тук. Медленный, методичный, идущий откуда-то из глубины, из-под самого фундамента дома. И Алексей понял с ужасающей ясностью. Это только начало. Ночь закончилась, но кошмар продолжался. Алексей Громов покинул Верхние Палицы на 4-й день, когда температура поднялась до минус 28 градусов. Пробившийся, наконец, автобус забрал его вместе с еще 3 жителями деревни, решившими пересидеть остаток зимы у родственников в городе. Анна Петровна осталась. Осталась в своей избе с иконами в красном углу и древним знанием, передающимся из поколения в поколение. 3 ночи он провел в той избе. 3 ночи слушал стук под полом и голоса за дверью. Голос матери приходил каждую ночь, становясь все настойчивее, все убедительнее. Во 2-ю ночь к нему присоединился голос отца, умершего, когда Алексею было 8 лет. В 3-ю — голос бабушки, которую он похоронил 15 лет назад. Все они звали его, просили открыть, обещали тепло, встречу, покой. Анна Петровна не спала все эти ночи. Сидела рядом с ним, держала за руку, читала молитвы, не давая поддаться. Ее присутствие было единственным, что удерживало его от двери. В самые тяжелые моменты, когда голоса становились невыносимо реальными, она рассказывала ему истории. Истории о тех, кто открыл дверь, о тех, кого нашли утром замерзшими во дворах, с улыбками на лицах и пустыми глазами. Согласно документу из архива Архангельской области, датированному 1947 годом, в период с января по март того года в деревнях Мезенского района
было зафиксировано 37 случаев смерти от переохлаждения при загадочных обстоятельствах. Все погибшие были найдены возле собственных домов, в легкой одежде или вовсе без нее, несмотря на то, что температура опускалась ниже с минус 45 градусов. Медицинское заключение во всех случаях было одинаковым. Добровольный выход на мороз в неадекватном состоянии, причина неизвестна. В 1937 году, согласно рапорту начальника Мезенского отделения НКВД, в тайге было обнаружено 23 тела спецпереселенцев, высланных в эти края осенью. Все они замерзли в первую же зиму. Особенность, отмеченная в документе, тела были обнаружены на значительном расстоянии от временных жилищ, словно люди сами вышли в мороз и шли куда-то целенаправленно. Рапорт был засекречен и пролежал в архивах 70 лет. Этнограф Мария Федоровна Ковалева, проводившая в 1968 году исследование обрядов народа Коми в Архангельской области, записала легенду о ледяных ходоках. Согласно этой легенде, души тех, кто умер от холода, не могут найти покоя и остаются в вечной мерзлоте. Когда мороз достигает критической отметки, ниже 40 градусов, граница между мирами истончается, и эти души получают возможность вернуться. Но вернуться они могут только через дверь, открытую живым человеком. Поэтому главное правило выживания в таежных деревнях звучало просто: в сильный мороз не открывай дверь ночью, кто бы ни звал и что бы ни обещал. Записи Ковалевой хранятся в Российском этнографическом музее в Санкт-Петербурге. В ее дневнике есть пометка, сделанная в феврале 1968 года. Старейшина поселка Верхние Палицы категорически отказался обсуждать тему ходоков после наступления темноты. Сказал, что говорить о них значит звать. Разговор состоялся днем при свете. Даже тогда старик трижды плюнул через левое плечо и перекрестился. Алексей вернулся в Архангельск другим человеком. Первое, что он сделал, запросил все доступные архивные материалы о смертности в зимний период в северных районах области за последние 100 лет. Данные были неполными, многие документы утрачены или засекречены. Но даже то, что удалось найти, рисовало пугающую картину. Каждую зиму, когда температура опускалась ниже минус 40 градусов, количество необъяснимых смертей от переохлаждения резко возрастало. Люди выходили из домов в лютый мороз, в домашней одежде, без обуви, и шли в тайгу. Шли целенаправленно, не петляя, не пытаясь вернуться. Шли, пока не замерзали. Медицинские эксперты писали в заключениях: состояние аффекта, психическое расстройство, алкогольное опьянение. Но Алексей, читая эти сухие строки, видел другое. Видел людей, услышавших голоса близких, людей, открывших дверь. Свидетель по имени Иван Петрович Шубин, 84 лет, житель деревни Кимжа, рассказал ему в марте 2017 года. Отец мой говаривал: мороз — это не просто холод, это граница, когда воздух стынет так, что дышать больно, когда деревья трещат от стужи, а земля раскалывается, тогда мир живых и мир мертвых сближаются. Тонкая пленка остается между ними, как лед на реке по первозимью. Ходоки ходят по этому льду, ищут трещину, ищут вход. А вход — это дверь, открытая живым. Правило простое: не открывай. Сколько бы ни звали, кто бы ни просил. Жди рассвета, граница закроется сама. Алексей прожил в городе еще 3 года. Защитил докторскую диссертацию, получил должность в университете, женился. Жизнь вошла в нормальное русло. Но каждую зиму, когда температура опускалась ниже минус 40, он не мог заснуть. Лежал в теплой квартире, слушая, как гудят батареи отопления и шумит город за окном, и прислушивался, ждал стука. Стук не приходил. В городе, среди миллионов живых людей, среди асфальта и бетона, где земля скрыта под метрами фундаментов и коммуникаций, ходоки не ходили.
Но Алексей знал, они есть. Знал, что где-то в глухих деревнях, в таежных избах, в местах, где вечная мерзлота подходит близко к поверхности, они приходят каждую морозную ночь. Стучат под полом, зовут голосами мертвых, ждут, когда кто-то откроет дверь. Анна Петровна умерла зимой 2019 года. Ее нашли соседи утром после особенно морозной ночи, минус 48 градусов. Она сидела в кресле у печи с иконой в руках, с четками на коленях. Лицо было спокойным. Врачи написали: остановка сердца, естественная смерть в преклонном возрасте. Но Алексей, приехавший на похороны, заметил одну деталь. Крышка подпола была сдвинута. Совсем немного, на палец. Словно кто-то пытался выбраться оттуда, но не смог. Или не успел. Деревня Верхние Палицы опустела окончательно к 2020 году. Последние жители уехали, не выдержав одиночества и суровых зим. Дома стоят заброшенные, окна выбиты, крыши проваливаются. Только изба Анны Петровны сохранилась лучше других. Крепкий сруб, добротный фундамент. Местные охотники иногда останавливаются там на ночлег, когда проезжают мимо. Но только не зимой и только не в мороз. Легенда, записанная краеведом Николаем Ивановичем Поповым в 2005 году со слов старожилов Мезенского района, гласит: «Земля севера помнит всех, кто замерз на ней, помнит и хранит. Вечная мерзлота не отпускает тела, не дает им истлеть и вернуться в землю. Они лежат там, в ледяных пластах, сохранившиеся, как при жизни. И когда мороз крепчает, когда холод достигает той же силы, что убило их когда-то, они просыпаются, не оживают, нет, но просыпаются и помнят одно, как хотели тепла, как звали на помощь, как умирали в одиночестве и страхе. И это желание, эта память заставляет их подниматься, идти к домам живых, стучать в двери, звать голосами близких. Они не хотят убивать, они хотят согреться. Но тепло живого человека для них, как костер для замерзающего. Они не могут остановиться, пока не заберут все, до последней капли жизни». Мораль этой истории проста и страшна одновременно. Некоторые правила существуют не как суеверие, а как опыт выживания, оплаченный жизнями. Наши предки, жившие в гармонии с природой и ее суровыми законами, знали то, что современная наука до сих пор не может объяснить. Они не понимали механизмов, не знали терминов, не строили теорий. Но они знали главное: есть границы, которые нельзя переступать. Есть двери, которые нельзя открывать. Есть голоса, на которые нельзя отзываться. Цивилизация отдалила нас от этих древних страхов. Центральное отопление, электричество, города защищают нас от холода и тьмы. Но стоит оказаться там, где эта защита исчезает, где человек остается один на один с первозданной природой, и древние правила вновь обретают смысл. Холод убивает. Это знает каждый. Но то, что холод может разбудить, что он может открыть границы между мирами, что в морозную ночь к твоей двери могут прийти те, кто давно мертв, это знают только те, кто выжил, соблюдая правила. Те, кто не открыл дверь, когда голос матери звал из темноты. Те, кто дождался рассвета, сжимая в руках икону и повторяя молитвы, смысла которых не понимал, но силе которых верил. Алексей Громов до сих пор живет в Архангельске, преподает в университете, пишет научные статьи, воспитывает дочь. Но каждую зиму, когда синоптики обещают сильные морозы, он проверяет замки на дверях. Дважды, трижды. И говорит жене и дочери: если ночью услышите стук или голоса, не открывайте. Что бы ни случилось, кто бы ни звал, ждите рассвета. Жена смеется, считает его параноиком. Дочь не понимает, о чем он говорит. Они выросли в городе, где мороз — это просто низкая температура, неудобство
Повод надеть теплую куртку. Они не знают, что такое настоящий холод. Тот, что убивает за минуты. Тот, что раскалывает землю и будет мертвых. И Алексей не настаивает, не рассказывает подробностей, потому что знает, некоторые знания становятся реальными только тогда, когда ты сталкиваешься с ними лицом к лицу, когда слышишь стук под полом своей избы, когда голос мертвой матери зовет тебя из морозной тьмы, когда понимаешь, что между тобой и смертью только деревянная дверь и древнее правило, которое нельзя нарушать. Верхние палицы стоят пустые. Избы медленно разрушаются, возвращаясь в землю. Но под ними, в вечной мерзлоте, в ледяных пластах, лежат те, кто не дождался рассвета. Лежат и ждут. Ждут следующего мороза, следующей ночи, следующего, кто услышит их зов и откроет дверь. Потому что голод по теплу, по жизни, по человеческому прикосновению не исчезает со смертью. Он остается, замерзает вместе с телом и просыпается, когда мороз крепчает до предела. Помните, если вы окажетесь в глухом месте, вдали от цивилизации, и температура упадет ниже -40, и вы услышите стук под полом или голоса за дверью, не открывайте, не смотрите в окно долго, не отзывайтесь, просто ждите рассвета, граница закроется сама. Это не суеверие, это правило выживания, написанное кровью и жизнями тех, кто не послушал, тех, кого нашли утром замерзшими, с улыбками на лицах и пустыми глазами, тех, кто стал частью вечной мерзлоты, частью армии ходоков, которые приходят каждую морозную ночь, стучат в двери и зовут живых голосами мертвых. Земля помнит, холод хранит, а мертвые ждут. Ждут, когда кто-то откроет дверь.